лекции я благодарю прежде всего организаторов, наших хозяев гостеприимных галереи. И сегодня мне бы хотелось вам представить такой рассказ об эпохе Петровских реформ, которая отстоит от нас на целых 3 столетия, но тем не менее бесконечно вызывает вот такой очень бурный интерес. Конечно, не только благодаря тем многочисленным, очень колоритным, очень сильным переменам в жизни русского общества, русского государства, может быть, прежде всего в русской культуре, но этот интерес подпитывается вот такой очень энергетической, очень яркой личностью самого царя Петра Великого, благодаря которому, в общем-то, все эти реформы состоялись и под руководством, и по инициативе которого они проходили. Вот один из самых блестящих портретов Петра Великого, работа французского живописца Натье, кстати, созданный по заказу самого государя в Париже, вы можете видеть и сейчас. В общем-то, таким запомнился нам прежде всего Петр, могущественным, энергичным человеком, смотрящим в будущее. Но, поверьте на слово, Петр мог быть и бывал другим, не случайно. Столь противоречивы были сами реформы, столь противоречивы были оценки уже современников, ну, не говоря уже о потомках и историков. Вкратце отмечу, что Петр Великий был одним из множества детей московского царя Алексея Михайловича. Ну вот, портрет отца Петра Великого перед вами. И отец, собственно, не сумел заняться воспитанием, образованием одного из любимых своих детей, которого, вероятно, прочил в свои наследники. 4 лет еще Петру не исполнилось, когда вот его отец скончался. И сразу же молодой царевич был, скажем так, включен уже помимо своей воли вот в те политические интриги и сложности, которые возникли, в общем-то, в московском Кремле, в московском государстве. Ибо очень скоро скончался его старший брат царь Федор, и на престол начала претендовать царевна Софья и вот клан Милославских, которые, собственно говоря, недолюбливали мать Петра Великого Наталью Кирилловну, это вторая жена Алексея Михайловича, и, наконец, были, в общем-то, против, откровенно против, вот, возможно, воцарения самого Петра. Поэтому вот фактически Нарышкины и Наталья Кирилловна, и Петр Алексеевич в 80-х годах, еще 17-го столетия, были прямо-таки вытеснены из московского Кремля, из столицы государства на далекую периферию по тем временам, вот эти подмосковные села, прекрасно нам известные, это Преображенская, Семеновская, вот я вам сейчас представляю гравюру с селом Измайловым, где проходило вот долгое время детство, юность, где начались первые игры и потехи молодого царя. Кстати, Измайлова, в общем-то, вписано ярко в летопись истории русского флота, потому что знаменитый бодик дедушку русского флота Петр нашел непосредственно вот здесь, в амбарах Измайловского села. Ну а Преображенская, Семеновская памятная нам и памятная русской истории благодаря тем потешным, а потом уже гораздо более серьезным играм в солдаты с так называемыми потешными полками, из которых впоследствии возникнет основа русской гвардии, Преображенский и Семеновский полк. Они же примут активнейшее участие, в общем-то, и в проведении реформ Петра, и в борьбе со шведами в ходе Северной войны, и, в общем-то, в становлении нового русского государства. Практически все знаменитости Петровской эпохи, большинство, по крайней мере, сподвижников Петра Великого, которых мы знаем, так сказать, на высших государственных и военных должностях, вот прошли эту так называемую потешную школу подмосковных сел. И одновременно, поскольку время от времени все-таки молодой царевич бывает в Москве со своим старшим братом Иваном V, участвует в официальных торжествах, которым большой склонности, конечно, тогда не имел в силу возраста. Петр посещает еще один район Москвы, так называемый Кукуй, немецкую слободу на берегу реки Яуза. Она находилась, в общем-то, достаточно далеко от Кремля, и, в общем-то, всячески противопоставлялась вот такому русскому городу Москве. Кто здесь, собственно, жил? Всевозможные наемники, работники, офицеры, в общем, выходцы из Европы, все возможных вероисповеданий, все возможных
стран и языков, начиная действительно от немцев, заканчивая португальцами, испанцами. Ну и здесь же Петр находит своих первых сподвижников, помощников, друзей, шотландского офицера Патрика Гордона и вот швейцарца по происхождению Франца Лефорта. Но именно они, так сказать, познакомили Петра и привлекли его внимание вот к европейской культуре, дали ему какие-то вот начатки такого светского образования, знания жизни и во многом вот стояли у истоков его реформ. В смысле того, что обратили внимание Петра вот в сторону европейскую, безусловно. Наконец, благодаря ряду, так сказать, политических перемен, вызванных в том числе, так сказать, интригами правительства Софьи после, так сказать, стрелецкие бунты, это низвержение Софьи, заточение в монастырь, смерти, наконец, своего старшего брата Ивана V, вот с 1696 года Петр действительно превращается в полновластного правителя России. Он остается один. И очень скоро он действительно собирается вот посетить эту уже большую школу, снаряжается знаменитое Великое посольство в самом конце 17 столетия. Это Великое посольство интересно для нас тем, что Петр едет туда вполне сознательно, он знает, чего он хочет, к тому же Петр Великий уже многого достиг к этому времени, ему еще нет 30 лет вместе с тем. Вот перед вами эти знаменитые печати с перстня, которые заказывает себе еще московский царь, отправляясь в Европу. Знаменитая надпись «Я ездил к чину учимых и учащих меня требую». На этой же печати были изображены вот такие разнообразные виды оружия, инструменты, которыми овладевал и пользовался сам государь. Великое посольство оставит для нас и образ молодого Петра. Кстати, необыкновенно популярный вот в изобразительном искусстве и, скажем так, в художественном даже производстве Петровской эпохи, да и вообще-то 18 и 19 века в целом. Между прочим, в истории русского искусства, в истории русской живописи этот портрет совершенно уникальный, по той простой причине, что тогда еще московского православного царя имеет возможность написать по заказу английского короля вот европейский живописец Готфрид Нейлер. Он начинает работу как раз в Голландии, продолжает ее в Англии, в Лондоне, куда переедет посольство вместе с Петром. Безусловно, мастеру государю был необыкновенно симпатичен. Вообще почти все современники сходились на том, что молодой царь умел располагать себе людей, хотя при этом замечали определенные его недостатки. Прежде всего, вот недостаток такой образованности именно в европейском духе, в европейском ключе. Не будем, кстати, забывать, что вот уже этот молодой, симпатичный, обаятельный царь, которого мы видим на портрете, пережил те серьезные потрясения, и действительно лицо его без конца искажалось этими страшными судорогами, у него наступали периоды черной меланхолии, бывало, так сказать, что в забытии он бросался с оружием на своих же товарищей. Это уже было за Петром, вот как результат той напряженной жизни в Москве и как результат многочисленных стрелецких бунтов, которые еще молодой человек переживает в 82-89 годах. Вместе с тем, этот портрет своеобразный взгляд в будущее. Портрет московского царя, конечно, исполнен согласно вот такой европейской традиции, которая благодаря творчеству Ван Дейка, в частности, вот складывается в середине 17 столетия, с тех пор удерживается в Европе. Монарх представлен в западноевропейских рыцарских доспехах, горностаевая мантия на его плечах. Кстати, обратите внимание на такие оригинальные подробности. В руке на боку Петра находится сабля. Кстати, это будет излюбленным его оружием. Сабли ему дарили во время Великого посольства. Сабли, кстати, он 20 лет спустя, уже правитель могущественной державы-победительницы, вернется в Европу, будет осматривать тогда уже и Вену, и Париж. В руках Петра жезл военачальника, и, наконец, на дальнем плане представлена небольшая флотилия кораблей. Здесь любопытно и уместно упомянуть такие интересные эпизоды, ведь во время Великого посольства Петру доверяют командование вот такими
объединенными учениями англо-голландского флота, с одной стороны. С другой стороны, мы как не всегда, наверное, вспоминаем, сам себя ловил на этой мысли, что Петр I видит Европу-то уже действительно профессионалом, победителем, флотоводцем и полководцем. Вот и небольшая флотилия, и уже прекрасная армия были организованы Петром в конце 17 века, и в 1695-96 году вот эти вооруженные силы под командованием молодого государя берут достаточно сильную турецкую крепость Азов, которая на время переходит к России. То есть в какой-то мере, но вот утвердить это свое положение, подкрепить вот этот успех уже рядом дипломатических договоров, действительно едет Петр за границу. Но как раз во время путешествия действительно он очень здорово переориентируется и до сих пор спорит, почему, как и в результате чьего влияния Петр увлекается идеей борьбы со Швецией и вообще обращается все больше и больше, так сказать, в сторону Европы и вот этой западной политики. Но факт это приходится признать. Действительно, как замечали современники, почти другим человеком возвращается молодой царь из Европы. Кстати, не будем забывать, что прямо в ходе вот этого европейского путешествия Петр узнает об очередном стрелецком бунте в Москве, в общем-то бросает все, он едет в Россию, и даже в календарях современных Петров, календарях конца 17 века, которые будут печататься в Европе, среди важнейших событий года будут отмечены вот эти массовые страшные стрелецкие казни на Москве, уже известные всей Европе. Ну и тогда же, вот, вернувшись из этого путешествия, молодой царь и начинает очень энергичную, несколько хаотичную и бурную программу реформ. С чего, собственно, она была начата? Давайте посмотрим. С того, что Петр испытывает действительно откровенную неприязнь к Москве, где вот, по его, так сказать, мнению и на его взгляд, способны потонуть вот все эти преобразования, как бы все лучшее, что способна дать Европа. Первым делом Петр начинает с перемены внешнего облика, конечно, своих подданных. Знаменитые эти эпизоды на пирах, когда царь, либо в шутку, либо уже взбешенный сопротивлением, берет ножницы и обрезает бороды своим подчиненным, своим подданным, своим боярам и вводит вот эту новую моду, совершенно странную для вот православного древнерусского человека. Ибо борода по старинным представлениям являлась своеобразным пропуском в рай, что и как бы выгодно, качественно отличало православного человека от любого европейца. Вводится бородовая пошлина, распространяются бородовые знаки, постепенно, в окружении Петра русское дворянство, конечно, принимает вот эту новую моду, так скажем. Еще более радикальная реформа, следующая, это переодевание. Вот я на этой гравюре просто могу вам напомнить, как выглядел парадный древнерусский костюм, в данном случае изображение бояр перед вами, на гравюре из работы Адама Алиария, путешественника еще 17 столетия, который подробно описал нравы, обычаи, историю Московского царства. Вот характерные костюмы, кстати, сейчас-то их можно как раз в Москве в оружейной палате и все наблюдать. Высоченные вот такие шапки, горлатки меховые или колпаки, обшитые мехом вот у второго героя, длиннополые, такие тяжелые кафтаны ферези, которые еще застегивались на толстых шнурах, в петли продевались действительно огромные пуговицы, они делались вот в виде формы гусиного яйца или в форме шара, очень громоздкие, как правило, золотые или серебряные, но пустые внутри, конечно. То есть действительно одежда была торжественной, парадной, очень тяжелой, очень дорогой, абсолютно не приспособленной для каких-то энергичных занятий, в первую очередь для военных действий, вот согласно, так сказать, новой тактике, новым правилам войны, которые уже, так сказать, были приняты по всей Европе во второй половине, в конце 17 столетия. Таким образом, Петр подает пример, переодевается сам, переодевает далее всех своих подданных, прежде всего добрую половину Москвы. Петр, как известно, пробует западноевропейскую моду еще вот в этой немецкой слободе, но Кукуе в конце 17 столетия. Далее он заказывает действительно массу
европейских костюмов, живя в Голландии, как всем прекрасно известно, работая там в качестве корабельного мастера, плотника, столяра. Вот одна из гравюр представляет нам как раз Петра Великого таким, каким он будет в Голландии во время Великого посольства, в общем-то таким, каким он будет далее на протяжении вот, так сказать, второй половины своей жизни, вот этой деятельной половины, последующих 25 лет уже здесь, в Петербурге и в целом в России. Вот такой царь-мастер. На нем как раз представлен голландский рабочий и матросский костюм, длинная куртка бастрок, короткие штаны с суконными чулками. На голове шляпы, кстати, такие остались даже в коллекции, даже в гардеробе Петра Великого, действительно связанные из грубой шерсти, рабочий головной убор. И теперь взгляните, ну, знаменитое распространение кофе, вот кофейни там представлен. И, конечно, может быть, самое страшная и самые неожиданные перемены, которые начинаются в России, вводятся в православном царстве и употребление табака. Но насколько страшным это было, могу проиллюстрировать простейшим примером. Вот согласно как раз своду законов Алексея Михайловича, соборному уложению, за курение, нюхание, использование, распространение табака полагалось в лучшем случае вырывание ноздрей с последующей ссылкой, в худшем смертная казнь, ну, как правило, путем сожжения заживо. Вот Петр Великий, ну, если, конечно, не вводит такие жестокие наказания за неупотребление табака, по крайней мере, превращает, так сказать, покупку и торговлю табаком в государственную монополию и, в общем-то, достаточно широко распространяет, внедряет вот это заморское зелье в своей стране. Но попутно могу заметить, что, собственно, например, в XVIII веке вот именно курение табака ограничится сугубо Петровской эпохой. Далее распространится нюхательный табак, здесь уже, так сказать, окажет влияние, ну и эпоха женского правления в целом, и, конечно, дальнейшее распространение такой европейской, французской моды в XVIII столетии, в высшем, конечно, обществе. Ну, а далее вот возникает следующий, если угодно, образ самого Петра, и идут последующие главные реформы, кстати, с последующим переодеванием. Одним из символов Петровской эпохи, конечно, является военный мундир. И в сущности, чем он интересен? Ну, во-первых, с начала 18 столетия Петр вводит вот эту европейскую одежду в большей степени вот такого парадного образца, нежели образца рабочих, с которым мы только что с вами познакомились. А нужно сказать, что на протяжении всего 18 века мода, в общем-то, принципиально не менялась. Вот как в начале 18 века Петр еще своими распоряжениями вводит немецкое и французское платье, то есть вот такого типа длиннополые кафтаны, так они просуществуют, ну, в общем, с незначительными изменениями до самого конца 18 столетия в России. Кардинальная перемена будет в царствовании Александра I уже, и тоже под влиянием Франции в первую очередь. И, соответственно, весь 18 век вот здесь, в России, прежде всего в Петербурге, Москве, в столицах, вот среди тем более служилого сословия, дворянства, и уж тем более среди в кругу Петра и его семьи, его приближенных, будет господствовать европейские моды и вот такие оригинальные формы костюмов. На самом деле мундиры, собственно, военная одежда и гражданское партикулярное платье будут очень близки друг с другом, будут на друга очень похожи. Различаться будут, конечно, только расцветкой, только качеством ткани и, так сказать, количеством, характером украшений и драгоценностей. Во всем остальном они будут вот почти идентичны. Сейчас вы можете видеть непосредственно вот так называемый полтавский мундир Петра Великого. Это парадный верхний кафтан мундирный офицера Преображенского полка, в котором как раз начинал службу, проходил службу Петр, позднее его возглавлял. Но в качестве дополнительных здесь предметов вы можете видеть посередине вот этот шелковый офицерский шарф, там просматривается вот эта русская символика, шарф сделан в виде триколора, флаг с тремя полосами. Шляпа, по преданию, пробитая шведскими пулями в день Полтавского сражения. И вот сверху металлическая пластина, так называемый гуржет, то есть рудимент старинного доспеха для защиты шеи, который
конце 18-го, начале 18 века используется в качестве знака офицерского различия. Была масса горжет, которые, так сказать, связывались и с тем или иным рангом офицера, тому или иному придавались. Как правило, в артиллерии и пехоте вот такие существовали. Поскольку эполетов погон 18 век, опять же, еще не знаем. Ну и что здесь очень любопытно отметить. Действительно, вот европейский костюм распространяется, в первую очередь в дворянской среде военная одежда входит в повседневную практику, поскольку практически все эти реформы основные Петра и все перемены в русской культуре и в искусстве изобразительном будут связаны уже вот с этой первой четвертью 18 века хронологически, и для России практически весь этот период будет занят, конечно, напряженной борьбой со Швецией. Этой Северной войной 21 год она продлится, позднее, подводя ее итоги, в письмах, дневниках, даже в истории Свейской войны, которую будет писать и редактировать Петр, сам государь заметит, что вот за этот период Россия прошла троекратную школу, учитывая, что, так сказать, традиционный курс образования в Петровское время вот на 7 лет растягивался, тут трижды по 7 действительно. Что, кстати, любопытно, с началом Северной войны практически образ изображения Петра у нас как-то вот исчезает. Мы знаем изображение Петра вот довоенные, мы знаем изображение Петра, которое, ну, скажем так, появляется после главных побед, прежде всего после генерального Полтавского сражения. К ним я еще вернусь, я их вам сегодня представлю. Но вот самый первый период как-то очень глухо Петр уходит в тень на время. И, кстати, с одной стороны, на, так сказать, крайнем западе он начинает борьбу за выход в Балтийское море со Швецией, ближайшим соседом и достаточно мощным европейским государством того времени. С другой стороны, Петр покидает Москву, и вот в ходе этой Северной войны что возникнет? Возникнет, конечно же, Санкт-Петербург, что особенно важно для нас. В первую очередь, Санкт-Петербург ведь возникнет первоначально всего лишь как очередная крепость, которая позволяла бы вот разместить здесь гарнизон и удерживать территорию, которая вот в самом начале борьбы, в самом начале 18 века была несколькими, так сказать, ударами отбита у шведов. По преданию, с одной стороны, вот мы знаем красивые легенды о том, как торжественно Петр сюда привез ковчег с мощами Андрея Первозванного, о том, как он сгибал на Заячьем острове эти ветви, то ли сосен, то ли березы, на них слетел орел, и потом Петр приказал его за государственный счет содержать. О том, как он вырезал, значит, собственноручно эти дерновые полосы, выкладывал их крестом на месте будущего собора, тоже в середине Заячьего острова. С другой стороны, исторические документы в сущности фиксируют отсутствие в день официальной закладки Петропавловской крепости и Петра Великого вот в этом районе. Где-то он в другом месте был. То есть, как интересно, насколько незначительным, первоначальным и тихим, скажем так, было начало Петербурга, настолько же быстро Петр вот понимает, что это действительно вот такой новый полигон для всех его исследований, для всех его опытов, для формирования вот такой русской нации нового европейского склада типа. И, наконец, что этот город действительно достоин стать столицей вот нового государства, новой Российской империи, которая, собственно, выковывается в ходе Северной войны. Сейчас вы можете видеть, как раз гравюры, они позволяют нам представить, как выглядела вот эта Санкт-Петербургская крепость. Действительно, крепость в честь Святого Петра, позднее Петропавловская, да, которая по сей пор находится в центре города. Выстроена она была при участии Петра по чертежам французского инженера де Ламбера, согласно вот этой бастионной системе, созданной еще в 17 столетии как раз французскими и голландскими теоретиками, фортификаторами. Вот там сверху вы можете видеть Кромверк, то есть территория, на которой сейчас находится артиллерийский музей, на царствовании Петра. Это действительно был плац, на котором тренировались войска, где стоял гарнизон. Высокая земляная крепость, опять же окруженная глубоким ровом. Кстати, фрагменты этой земляной крепости ров, собственно, в Петербурге остались по сию пору. Вот с чего начался Петербург, вот что это была здесь за крепость невдалеке от
Финского залива, которая действительно очень-очень скоро и очень-очень хаотично начинает застраиваться всевозможными поселениями, слободами. И так продлится где-то до десятых годов, ну а точнее до 1714 или 17 года, пока наконец Фрезин или Блом не начнут всерьез заниматься Петербургом и не составят просто несколько проектов строительства и развития города в дальнейшем. Но вот с 1703 года можно, так сказать, начать отсчет этого петербургского этапа развития России и русской культуры, потому что все, так сказать, самое новое, все самое лучшее Петр будет вести сюда. Все это, так сказать, будет приживаться или, по крайней мере, так сказать, опробоваться вот именно здесь, на берегах Невы. Одним из первых сооружений, кстати, Петербурга становятся ведь всевозможные промышленные и военные предприятия. Вот в 1704 году по личному чертежу Петра Великого закладывают Адмиралтейство. В том же году заложат еще одну крепость на острове Котлин, Кронштадт, то есть будущий Кронштадт. Таким образом, эта территория будет занята сразу несколькими крепостями, насколько вот значительное, насколько серьезное значение, вот, оказывается, ей Петр придавал. И одновременно Адмиралтейство было крепостью здесь, в Петербурге, и вместе с тем до середины XIX века действительно на берегу Невы, напротив крепости, существовала главная верфь страны, которая сооружала корабли. Ну так, в качестве приятного дополнения отмечу, что и Петр Великий работал здесь лично в качестве корабельного мастера. За это, кстати, получал деньги, собственно, на эту зарплату, в том числе жил, обеспечивал себя и свою семью самостоятельно. Гравюр, корабль вообще становится одним из символов Петровской эпохи. Кораблям было посвящено масса отдельных художественных произведений, в том числе гравюр и картин. Я говорил, что еще вот во время Азовских походов появляется небольшой флот. Вот это как раз корабль «Гота предестинация, Божье предвидение» был заложен под руководством Петра Великого под Воронежем, фактически на первой в России верфи. Вот это стал символом новой эпохи. Кстати, гравюра эта исполнена была приятелем Петра Великого, голландским мастером Андреасом Шхонебеком, кстати, и личным учителем Петра в искусстве гравюры. Шхонебек, Петр пригласил сюда, Шхонебек начал налаживать производство гравюр. И, кстати, познакомил русское общество и русское искусство с техникой афорта. Вот той самой техникой, которой там занимался и оттачивал Рембрандт в Европе в 17 веке, вот впервые в России она появилась благодаря Петру Великому. И гравюра с тех пор становится, в общем-то, не только главным видом изобразительного искусства, главным, потому что самым массовым и самым быстрым, который позволял, так сказать, реагировать, откликаться на вот эти новые исторические события. И вместе с тем гравюра осталась уникальным документом Петровской эпохи, поскольку вот эта техника рисунка на металлической доске действительно позволяла фиксировать какие-то мельчайшие нюансы, подробности. К этим гравюрам обращаемся мы, конечно, до сих пор. И еще одно любопытное наблюдение здесь можно сделать. Гравюра давала возможность вот русскому искусству, русским мастерам приобщиться к западноевропейской традиции. В каком именно виде? Ну, во-первых, сама техника новая, я уже рассказывал. Во-вторых, вот эти все приемы, перспективы, пространства, объема, которые, так сказать, оттачивали европейские живописцы и гравюры с эпохи Возрождения, в общем-то, вот в готовом виде переселялись сюда, в Россию. Наконец, посмотрите, даже здесь вы можете видеть вот эти мифологические изображения, то есть герои античной мифологии или даже ветхозаветной мифологии в таком немножко новом современном виде, вот благодаря гравюрам, конечно, проникают сюда в русское изобразительное искусство и породят целый жанр аллегории, прекрасно знакомый нам, но хотя бы по структурам летнего сада. Ну а также по ряду художественных памятников Петровского времени. Ну а вот он, один из планов Петербурга, тот самый знаменитый, который составляет Александр Леблон, уже профессиональный архитектор, градостроитель, приглашенный из Франции Петром Великим. Обратите внимание, что центром города Леблон предполагал сделать Васильевский остров где-то вот до конца 10-х годов, когда, кстати, этот план будет отвергнут
окончательно, Петр Великий действительно намеревался на Васильевском острове построить, скажем так, основную часть северной столицы. Здесь, ну, как это принято считать, Лебон, согласно, так сказать, традиции европейского градостроительства, действительно предусматривает целую систему оборонительных укреплений вокруг города, которая не позволяла бы ему развиваться далее, выходить за их пределы, возможно. Но самое главное, этого уже было не нужно уж в 17 году точно, поскольку шведская армия давным-давно была не только разбита, но и уничтожена совершенно. Карл, так сказать, доживал свои дни в Бендерах в качестве, так сказать, гостя, а потом пленника турецкого султана. И, наконец, со взятием Выборга в 1710 году вот эта прочная подушка Петербургу была окончательно устроена. Город мог жить и развиваться совершенно спокойно. А безопасность его защищал по-прежнему Кронштадт там, в Финском заливе, ну и, собственно, укрепление Адмиралтейства и Петропавловской крепости здесь, в центре города на Неве. Что действительно интересно на этом плане, то, что Лебон уже мыслил вот в формате столицы, намеревался превратить этот город вот в такой город-сад, что, так сказать, получит дальнейшее распространение и в виде, так сказать, садов в центре Петербурга, и в виде, так сказать, многочисленных парадных загородных резиденций, которые возникнут уже тогда при Петре Великом. Но вот как раз с 1710 года Петр начинает принципиально заниматься Петербургом, ну а с 1712 мы хорошо знаем, фактически своим указом объявит это место, этот город новой столицей России. Ну, вот так мы можем видеть, выглядела территория Петербурга в петровское время. Петр, кстати, что интересно, несколько центров в Петербурге сменил. Начиналось все рядом с Петропавловской крепостью, вот там на Петроградской нынешней стороне, на Петроградском острове. Потом Петр перебрался на остров Васильевский, и, наконец, все-таки так жизнь сложилась, так история пошла. И он сам, наконец, в 20-х годах уже перебрался, окончательно утвердился на Адмиралтейской стороне, то есть фактически на материковой половине. И здесь далее и в 19-м, даже в начале 20 века продолжал расти город. Петр ведь хотел видеть Петербург все-таки наподобие голландских городов. Я вам сейчас представляю как раз один из голландских пейзажей 17 века, на котором вы видите все то, что хотел бы иметь Петербург Петр здесь непосредственно в России. Ну, во-первых, вот такие аккуратные каналы, по которым можно было передвигаться на лодках, а в Петербурге скоро будет создана так называемая партикулярная верфь, где будут строить по распоряжению Петра вот эти суда и суденышки для горожан Петербурга, для жителей северной столицы. И аккуратные набережные, которые с 1714 года будут все-таки делаться в Петербурге. И, наконец, вот эта знаменитая красная линия застройки, вот такие единообразные фасады аккуратных, уютных домов, которые все вот так торжественно выходят на улицу, строятся в один ряд плотно друг к другу. И это будет взято, так сказать, в практике голландской городской архитектуры, перенесено в Петербург, читайте шире, как бы смотрите шире, в Россию вообще. Потому что Петербург это всего лишь в царствовании Петра вот такой слепок Европы, естественно, лучшего, что Петр там нашел, и город, который становится образцом для подражания всего государства. Подражает, конечно, волей-неволей, а согласно указам и распоряжениям самого Петра Великого. Никак иначе. Что же было в Петербурге, как практически этот город-сад Петр делает? А очень просто. Он приказывает разделить город, раздать участки и всех обязать построить по единообразным чертежам жилища. Но не будем забывать, что все-таки Россия в это время государство феодальное, сословное, соответственно, Доменик Терезини, в общем-то, главный такой первый строитель Петербурга, разрабатывает вот эти типовые здания. Сейчас я вам представляю образец дома для подлых, то есть для податных жителей города, для третьего сословия крестьян, ремесленников, мастеровых, солдат. Вот такими домами, в принципе, будет застроен Петербург почти весь 18 век. Как видите, дома на подвале, но одноэтажные чаще всего, вот они как раз и строились в качестве мазанковых, а то и прямо деревянных сооружений. Ну, как правило, с росписью вот, фасадов под кирпич. И были, конечно, более торжественные
проекта. Вот это приписывают Леблону, ну, может, Резине первый вариант придумал, Леблон немножко отредактировал. Вам это здание, конечно, напомнит знаменитый Эрмитаж Петергофа. Вот почти один в один был построен. Петр, кстати, очень здорово негодовал, когда увидел вот такие громадные оконные проемы. Приказал ему лучше чертеж переработать, понеже, значит, говорить в столице не французский климат. Ну, что мы прекрасно знаем до сих пор. Вот. Так что крупных окон долгое время в Петербурге старались избегать. Но вот я сейчас представляю такой образцовый чертеж дома для зело именитых людей. То есть, собственно говоря, для высшей аристократии, для дворянства из окружения самого Петра. В принципе, вот этим проектом будет пользоваться и сам Петр, когда ему наконец построят такой последний главный зимний дворец. И, кстати, давайте-ка мы полюбопытствуем, где Петр живет всю свою жизнь в Петербурге. Он сменил несколько жилищ. И, кстати, забегая вперед, замечу, что эти жилища вот полностью соответствовали и исторической ситуации, в общем-то, вкусом Петра Великого и, наконец, вот этим же его предписанием и образцовым чертежам. Началось все с 1703 года, со строительства за несколько дней, ну, фактически этого дома. Деревянный домик, срубленный из сосновых стволов, причем считается еще по шведской технологии, согласно которой бревна были отесаны вот шестиугольниками. Вот обратите внимание на парадный фасад. Здесь фрагментарно сохранились вот эти росписи под кирпич. Дом был расписан, это уже давно исследованиями установлено. Сюда же вставлены вот эти характерные раздвижные окна, известные, собственно, в Северной Европе: Франции, Голландии, Швеции, Англии. Ну и знаменитая вот эта мелкая растекловка. Петр это, конечно, наблюдает за границей, прежде всего своей любезной Голландии. Естественно, Петр у себя в апартаментах, где бы он не жил, приказывает создавать себе вот интерьер по голландскому образцу, окна тоже ставить голландского типа. Естественно, подражая Петру, практически весь сановный Петербург его времени создает у себя точно такие же апартаменты, точно такие же окна, что на примере, ну, Меньшиковского хотя бы дворца прекрасно можно наблюдать. Но гравюры, собственно, Петровской эпохи дают нам еще больше таких примеров. Ну вот несколько недель фактически прожил Петр в этом домике, потом приказал его сохранить в качестве реликвии. А сам, кстати, перебрался очень скоро на Адмиралтейскую сторону, то есть на противоположный берег Невы. И вот там он последовательно сооружает 3 зимних дворца. Вот это первый, тоже, кстати, деревянный, небольшой одноэтажный дом с мезонином. В 1708 году был построен, через несколько лет разобран, перенесен на Петроградскую сторону, где впоследствии сгорел. Вот с этого домика, кстати, начинается история коллекции военно-морского музея, потому что здесь, в рабочем кабинете Петра, находилось собрание вот этих образцовых корабельных моделей, по которым позднее, ну, кстати, и сам Петр или там мастера адмиралтейства сооружали боевые корабли. Далее, ну вот на том же самом месте, на том же самом участке строится в 1711 году этот дворец. Он в истории получит название «Свадебные хоромы». Дело в том, что в 1712 году здесь торжественно отметят свадьбу Петра I и Екатерины Алексеевны. К тому времени матери там 2 дочерей Петра, Анны и Елизаветы, впоследствии императрицы Екатерины I. Вот. Что интересно, это здание, как принято считать, по размерам совпадало вот с известным нам Меньшиковским дворцом. Оно возникло следом через год, причем строилось просто катастрофически быстро, за несколько месяцев всего лишь. Меньшикову было поручено организовать строительство. Кстати, когда Петр приехал и увидел, что вот его дворец, а напротив палаты Меньшикова, ну на тот момент, естественно, они возвышались на набережной, они были 3-этажные, с высоченной крышей. Вот Петр после этого похлопал демонстративно Меньшикова и обозвал его первым вором в России за такой дворец. Вот. Обратите, кстати, внимание, здесь прямо на набережной у крыльца несколько фонарей. Это единственные фонари Петровского Петербурга. Вот 6 фонарей масляных были устроены здесь, чтобы освещать подъезд императорского дома. Кстати, Екатерина I прикажет впоследствии разобрать это здание в 1726 году до основания. Вот в 1720-м сюда переедет Сенат, а для Петра уже будут завершать
в первом варианте. Третий Зимний дворец, давайте посмотрим его. Это, кстати, тот самый Зимний дворец, который раскрыли в здании Эрмитажного театра 20 лет назад. С 91 года выставка действует, то есть его фактически Петербург возвратили. Третий. Ну, я вот вам только что показал все три. Нет, деревянный дворец мы тоже учитываем. Он первый. Вот, так что второй и вот этот третий. Но видите ли, почему там такая путаница бывает? Дело в том, что вот этот громадный набережный корпус фактически строит целых 10 лет, и там сам проект был очень сильно переработан. Потому что начинают вот с этого небольшого здания, как раз вот по чертежу Леблона, строить нормальные дома для именитых людей. Вот, прорывают зимнюю канаву, что вот это мог летом подплыть к своим рабочим помещениям. А Петр, собственно, побывав во Франции, увидев там Лувр, посмотрев Версаль, тут же приказывает вот, переработать проект дворца, фактически его увеличить, сделать более нарядным. Также дворец вытягивают по длине, создает вот этот парадный ризолит, на втором этаже строят, ну, по тем временам большой, это 200 квадратных метров, приемный зал. И вот это затягивает работу до 1723 года. Апартаменты Петра, кстати, находятся вот здесь, на втором этаже, в так называемых малых палатах, то есть в Лебельке, который был построен с обратной стороны вот этого здания. Ну и забегая вперед, замечу, что вот здесь же на втором этаже для Петра устроят последний кабинет, контору, в которой он скончается в 1725 году непосредственно. Вот это третий Зимний дворец, который доживет до екатерининских времен, и Екатерина прикажет его разобрать, построить Эрмитажный театр на его месте. А здание-то само, кстати, оно ведь было построено вот на той самой новой набережной. С 1714 года ее строят, то есть забивают в низкие берега тяжелые толстые сваи, пересыпают их песком и камнем, сверху мастят, ну, булыжниками либо деревянными плашками. Вот. Таким образом, у Невы отвоевывается новое пространство. Вот на этой набережной новый был построен третий Зимний дворец для самого царя. А это крупнейшее здание Петровского Петербурга, наиболее роскошное по воспоминаниям современников, богаче всех обставленное, превосходило даже Меньшиковский дворец, хотя в это сложно поверить, зная нрав Меньшикова. Это палата адмирала Апраксина. Стояли рядом с Адмиралтейством, вот здесь потом раскрыли, уже будет для Анны и Елизаветы строить зимние дворцы 4 и 6. Но в том числе и тот Эрмитажный зимний дворец. Ну вот сейчас мы ненадолго заглянем в один из дворцов Петербурга, в данном случае Меньшиковский, конечно, наиболее хорош для нас. Так вот его современный вид, трехэтажное здание, очень сильно вросшее в землю. А вот его вид в Петровское время. То есть действительно было одно из крупнейших по размеру. Значит, вот это громадное здание, действительно, у которого была своя пристань, к которому подплывали со стороны Невы. Посмотрите, кроме корон, которые были недавно восстановлены, здесь же еще был наверху аттик, декоративная стеночка, масса скульптур. Кстати, изображали они античных богов, но, естественно, аллегорически прославляли деяния Петра, Меньшикова и победы русского оружия в ходе Северной войны. За дворцом, кстати, что любопытно, был еще весь громадный усадебный сад, в котором существовали оранжереи, между прочим, голландские садовники Меньшикова растили все вплоть до там экзотических фруктов, апельсинов, бананов, не знаю, винограда, которые подавались потом к столу Меньшикова и Петра Великого, естественно, тоже. В условиях Петербурга все было. И вот теперь мы в этот дворец можем взглянуть. Естественно, вот эти перемены касались и преобразования интерьера. Во-первых, появляется мебель, то есть разнообразные вот предметы обстановки, мобильные предметы обстановки. Наконец-то в России складывается вот эта система комнат, причем они делятся, собственно, парадные и жилые, дом по европейскому уже типу разделяется на мужские и женские половины. Вот здесь вы можете видеть совершенно уникальную обстановку, особенно для Петровского Петербурга. Я имею в виду вот этот голландский кафель, голландские изразцы, как их по обычаю называют. Хотя это, собственно, не изразцы, а кафельная плитка.
которую заказывали в Голландии, и у Меньшикова несколько таких апартаментов было оформлено вот таким образом целиком. Собственно, в условиях Петербурга, с одной стороны, это защищало от сырости, с другой стороны, это демонстрировало вот роскошь убранства. Петр Великий, кстати, поскромнее обходился, у него в лучшем случае вот нижняя часть стены была отделана из растания, именно для защиты от сырости. Меньшиков, мало того, что он заказал несколько таких апартаментов, он обыкновенно заказывал еще и массивные декоративные гвозди с позолоченной головкой, которые вот прибивали на потолки и скрепляли эти пластиночки. Но что придавало большее великолепие интерьеру. Ну, естественно, появляется европейская мебель, предметы роскоши, живопись. И, кстати, Петр становится одним из главных коллекционеров искусства, тогда ему следуют ближайшие сподвижники. Экзотика входит в моду, целые коллекции, целые шкафы вот с китайскими, японскими вещами, прежде всего с фарфором, распространяются в убранстве богатых домов. И здесь же вы можете видеть такую любопытную отделку интерьера. Собственно, как выглядели стены. Ну, вот один вариант я вам из растания представил. Другой вариант – это, конечно, обои. Обои были из ткани, причем могли быть простейшие. Вот Петр у себя, например, парусину мог заказать, обтяжку. Ну или ткань подороже делалась, конечно, ткань, в принципе, с вышивками, европейская, например, или русская на бойке, но наиболее ценные были, конечно, либо шпалеры, либо шелка, но уже японского, китайского производства. Меньшиков, опять же, себе такие обои заказывал, он мог позволить. Мебель вот зачастую приходилось делать самим, это известно по петровским кабинетам и воспоминаниям современников. Кстати, обратите внимание на такую любопытную здесь деталь. Во всей России, по-моему, но во всем Петербурге, безусловно, вот в домике Петра Великого, к которому мы возвратились, у нас уникальный пример интерьера лично Петра. Что я имею в виду? Вот этот низкий потолок, он, между прочим, делался специально. Даже в комнатах с высокими потолками по заказу Петра специально натягивали мастера на уровне где-то 180 сантиметров парусину. Петр, как вы понимаете, ходил в этих комнатах немножко присогнувшись. Ну почему? Потому что он больше всего любил корабельное дело. И, как вы понимаете, каюты кораблей 18 века были по меньшей мере не больше по размеру. То есть вот это у него явно было в крови, и эти натяжные потолки, опять же, мы знаем по воспоминаниям современников. Вот единственное, что сохранилось. Появляется такое понятие, как кабинет, именно в это время, или конторка, если так более удобно. Ну, собственно, кабинет это и конторка, первоначально это определенные типы мебели рабочей, за которые занимались там в уединении. Но 18 век, собственно, сразу попадает у нас в Россию и кабинет как место для работы, и кабинет как образец мебели. В данном случае вы видите один из японских кабинетов Лакова из Меньшиковского дворца. Освещались, как правило, свечами. Свечи вставлялись в стенники, это были металлические пластинки, которые до блеска полировались, иногда имели выпуклую поверхность, так, чтобы экономить на свечах и одновременно давать более хороший свет. Распространяются, кстати, как это не смешно звучит, в России такие правила хорошего тона, в том числе поведения за обедом. Еще, кстати, немецкие принцессы в Пруссии, когда Петр через них проезжал, с ними обедал, заметили, что Петр, конечно, привлекательный, так сказать, хороший, умен, но совершенно не воспитан. В смысле, он не знает даже, как пользоваться вилкой и ножом. Вот, узнав об этом, позднее Петр заказал себе отдельный комплект, он перед вами, именно обеденных приборов, потом вместе, так сказать, с теми знаменитыми зубоврачебными инструментами и долотом, они всегда при нем были, вот возил в отдельном кожаном сверточке обеденные приборы, свои собственные. То есть распространяется вот такая европейская манера обеда. При Петре Великом, конечно, огромное значение приобретают всевозможные праздники. Как правило, любое торжественное событие сопровождалось обильными возлияниями. В качестве посуды, например, использовали и серебряные кубки, форма которых еще восходит к старинным 17 века стаканам и стопам. А элитным вариантом посуды было, конечно, стекло. Кстати, у шведов были отбиты чуть ли не первые в России вот стекольные заводы, которые были отданы Меньшикову и за которых было восстановлено на производство. Стекло, конечно, подавали под наиболее
такие утонченные напитки. В петровское время это в основном венгерские и немецкие вина. Вот. И знаменитые штрафы, которые налагал Петр во время праздников, заставляя выпить один или несколько вот таких кубков Большого Орла, так называемых. Это были огромные сосуды, бокалы на толстых высоких ножках, в которых вмещалось от пол-литра до 2 литров, в зависимости от размера самого сосуда, вина. Вот. Доходило до того, что, собственно говоря, устилали соломой и сеном паркетные полы, чтобы гости, так сказать, не портили паркет, потому что, так сказать, празднества продолжались по несколько суток, действительно, гостям бывало нехорошо за столом. Или Петр устраивал наспор состязания, бросал, например, монеты в бокал, огромный бокал, заставляя выпивать его до дна, обещая награду. Или, так сказать, наиболее отчаянные офицеры и матросы во время спуска на воду кораблей наспор могли, так сказать, зажав кружки в зубах, вылазить на мачты, тоже добывая какой-то приз, и вызывая тем самым, так сказать, благоволение и расположение государя, но демонстрируя такую удаль свою личную. Вот и один из перов, который, кстати, представляет нам гравюру. Это уже работа Алексея Зубова, фактически первого русского гравюра, который осваивает европейскую технику под руководством Штонегека, Пикарта. И представляет она нам свадебный пир Петра вот в том самом втором Зимнем дворце. Во главе стола, конечно, государь, рядом с ним Меньшиков в пышном парике с жезлом. Вот она, будущая Екатерина I, II, обращена лицом зрителя. И вот на этой гравюре вы еще раз так документально можете прочувствовать, как выглядели парадные интерьеры. Со шпалерными тканями на стенах, с росписями на потолке, с огромными зеркалами, которые украшали помещение, одновременно отражали свет, а вот с этими самыми стильниками, в которых вставлялись свечи. Вот здесь, так сказать, соединены все эти инновации, весь этот образ парадных интерьеров, парадного быта Петровской эпохи. Ну а главным образом художественные силы были, конечно, направлены на прославление деяний Петра и на увековечивание всех этих военно-исторических событий. Я опять же возвращаюсь к Северной войне. Кстати, одним из первых ее памятников становятся Петровские ворота триумфальные в Петропавловской крепости. Работа Доминика Трезини с аллегорическими скульптурами, с огромной фигурой орла, чугунной 1,5 тонны весом, кстати, которые были построены вот в честь Полтавского, ну и одновременно Выборгского сражения, в честь Полтавы и взятия Выборга уже в 1710 году. Далее, между прочим, вот здесь же объединяется все виды искусства: музыка, литература, архитектура, мелкая пластика, живопись и скульптуры. В историческом или аллегорическом виде вот об этих деяниях, об этой славе мастера красноречиво повествуют. И, между прочим, из мелкой пластики приходит к нам ряд очень популярных и известных сюжетов. Вот сейчас вы видите, например, медаль, отбитую в честь победы при Полтаве, на ней изображен Петр I, кстати, такой очень эклектический образ. Почему? Потому что он взлетает на коне над поверженным врагом, на нем рыцарские доспехи средневековые, на голове римский венок, в руке жезл, опять же, европейский, и, наконец, на боку европейская шпага. И вот, опять же, такой эклектизм, я сейчас говорю о разнообразных формах, атрибутах, даже приемах художественных иногда, вот он связан с искусством Петровского времени, да и в целом с русским искусством XVIII века неразрывно. А вот дальше мы можем посмотреть, как этот сюжет развертывается. Полтава занимает, на самом деле, огромное место, она порождает множество памятников, многие были созданы по личному заказу Петра. Вот фактически первая в России гравюра, которую мастера откликнулись на Полтавскую победу. Небольшая по размеру работа Алексея Зубова. Это огромное полотно батальное, первое в русской живописи. Работа Каравака, как раз живописца, приглашенного из Франции, это был первый его заказ. По воспоминаниям современников, картина была написана, во-первых, к 10-летнему юбилею в 18 году и украшала один из парадных залов Петербургского дворца. Там, по крайней мере, ее видели гости Петра Великого.
Что интересно, перед нами изображен переломный момент. Это уже начало разгрома шведских войск вот во время столкновения двух линий пехоты, шведской и русской. Вот шведы как раз здесь напирают наполовину, а наполовину уже откатываются и бегут назад в синих мундирах. Красные — это, кстати, правый фланг. Вот там, где стоят в день Полтавского сражения отборные Преображенские и Семеновские гвардейские полки. Как раз вы видите здесь в красных мундирах солдат бомбардирской роты. Это вообще лучшие из лучших солдат и офицеров Петровской армии, которые первыми опрокидывают фланг шведов. Петр, на самом деле, в Полтавском сражении был не с ней. Петр был на другом конце боя, он вел в атаку там батальоны. Здесь он помещен почти в центре картины, вместе со своими сподвижниками. Он присутствует в бою, раздает какие-то приказания, следит за сражением руководителя. Кстати, на картине фигура эта самая большая по размеру. Обратите внимание, Петр перед нами в историческом своем одеянии, в том полтавском мундире, о котором мы говорили. Я почему на этом сосредоточиваюсь? Потому что в петровском искусстве мы встречаем ряд сугубо аллегорических изображений Петра. Ну, кстати, в том числе связанных с полтавским боем тоже. Ну и чуть-чуть поподробнее я вам сейчас расскажу об этом заказе, за который, кстати, французскому мастеру было отдано целых 30 тысяч рублей, точно так же, как и за знаменитую коллекцию Рюша. То есть в глазах Петра они были почти равнозначны. Это уже заказ 1717 года, живописцу Пьеру Мартену-младшему. Петр заказывает что? Во-первых, 4 огромных картины с изображением главных сражений Северной войны. 2 сухопутных, 2 морских, ну, среди сухопутных Полтав, естественно. С этой серии картин делают, во-первых, картины малого формата, потом делают серию гравюр и, наконец, заказывает Петр французской шпалерной мануфактуре, вот той самой Гобеленовой королевской, огромные шпалеры с теми же самыми изображениями. Вот за все это 30 тысяч серебром. Но, как вы понимаете, нормальный госзаказ, чтобы вот указать на достоинство и победы Петра и его армии. История этого заказа сложилась грустно. У нас осталось, ну, буквально там 3,5 вещи, они, так сказать, разбросаны по разным музеям. Но больше всего гравюр, конечно, есть. Шпалеры же, они действительно были доставлены в Петербург. Как ни грустно звучит, сгнили в дворцовых кладовых, причем аж в Елизаветинскую эпоху. Но вот не пригодились, вот забыли о них, так что шпалеры, так сказать, саморазложились, в прямом смысле этого слова, в 40-е годы. Петр, кстати, не дожил, увы, до исполнения этого заказа, уже только Екатерине I вот переслали из Европы эти материалы. Ну и, наконец, вот, кстати, это зала славных торжествований, которая была по проекту Земцова устроена в Летнем саду. Вот здесь хотели выставить эту серию. И, кстати, Петр заказывал уже русским мастерам дополнительные изображения. Все-таки 1721 год уже был на носу, за окончание войны. Но со смертью Петра этот замысел тоже вот не был реализован. А Анна Иоанновна не питала к этим событиям интереса личного и приказала залу это вообще в Летнем саду разобрать до основания. А Петр как раз намеревался создать вот такую памятную картинную галерею. Ну, как потом у Ломоносова будет проект превратить в памятник славы Петра и русской армии Петропавловский собор, или как Николай I после пожара прикажет отстроить несколько залов русской военной славы в Зимнем дворце. Для них 50 картин Хессу закажет. Но это просто вот такие ближайшие исторические аналоги. То есть здесь, кстати, что интересно, Петр выступает вот основателем некой традиции, которая дальше там в русской культуре или при русском дворе вот будет иметь свои прямые последствия. Но, собственно, кратко хочется коснуться и создания этой серии парков. Ну, прекрасно мы знаем Летний сад, первый европейский парк в России. В 1704 году был заложен, коллекция скульптур для него была приобретена, потом сюда же Петр закажет итальянскому мастеру Баратто скульптуру, тоже аллегорическую мира изобилия, собственно, в честь завершения войны, в честь Нештатского мира. И Петергоф, конечно. От Стрельны Петр отказался и русскую Версалию решил делать здесь, чуть дальше, на Финском заливе, в Петергофе. Первое, что здесь будет построено, вот этот небольшой Монплезир. Кстати, в галереях которого Петр разместит и откроет свою первую художественную коллекцию. Он порядка 300 картин собрал
Но не говоря уже о прочих раритетах, дипломатических подарках, ювелирных изделиях, коллекции оружия. Вот. И вот как выглядел Петергоф в царствовании Петра Великого. Это были верхние хоромы, во многом Земцов их строил, принимал участие, потом их Растрелли будет расширять. Вот главное сосредотачивается в центре. Каскад, хоромы. Вот здесь, кстати, была картина Каравакка представлена в Петровское время. Но, кстати, об аллегорических образах Петра. Между прочим, при Петре Карл Растрелли предложит эту идею изготовить фигуру Самсона. Вот сюда. При Аньяновне он закончит отливку, ну и, как вы понимаете, это один из главных аллегорических образов Петра и его побег. Кстати, в образе ветхозаветного героя Петр будет представлен. Вот. Именно здесь, уже в 30-е годы 18 века, она появится. Ну и коль уж я вспомнил о скульпторе Растрелли, давайте тогда уже совсем напоследок я представлю вам его работы. Ну что же, конечно, одно из главных произведений Растрелли, которое вот с трудом, так сказать, установилось и привело свое место в Петербурге уже конца 18 века, это громадный полный памятник. Между прочим, со своей историей, ведь Растрелли пригласил Петра во Франции. Растрелли был носителем большого стиля, знал, так сказать, обстановку еще Версальского двора эпохи Людовика XIV. Петр был прекрасно знаком со знаменитой статуей Жерардона, которая изображала прославленного французского короля в Париже. И на самом-то деле вот эта скульптура во многом является ее повторением, но только на русской почве. Причем действительно здесь Петра Великого представляют в виде античного полководца-триумфатора. Вот еще один аллегорический образ государя. Работа растянулась просто на колоссальное количество времени, порядка 25 лет. Вот в 20-х годах Растрелли заказ получает, только в 44-м закончится и отливка памятника, но остановлен он будет, как вы знаете, только по Павле I. Что здесь еще любопытно, вот эта мощь достаточно мрачная, достаточно тяжелая, которая веет от поступи этого коня, от лика Петра. Скульптура большей частью делалась при его жизни, таким образом вот не только великим или милостивым, а скорее вот таким грозным и великим. Запомнили, конечно, Петра и его время современники, и таким же Петра отразили мастера. Нужно сказать, что, конечно, к концу своей жизни Петр во многом и во многих разочаровывается. Другое дело, что он явно не разочаровался в главном своем деле. То есть вот попытки обратить Россию, русскую культуру в сторону Европы, как, так сказать, более прогрессивного центра. Методы, которые обыкновенно применял для этого Петр, но достойны эпохи Ивана Грозного, не случайно этого московского царя. Петр не только почитал своим прямым предшественником, родственником, но и обращался к нему в качестве такого идеала правителя. Но, тем не менее, когда будут забыты вот эти методы и определенные ужасы Петровского правления, вот уже людям XVIII века предстанет во всем великолепии его фигура, мощного преобразователя России, в царствование которого действительно произойдет перемена государства, и из Московии, которую еле знала, над которой смеялась Европа, возникнет, родится вот эта громадная, могущественная Российская империя, которая, в общем-то, уже на суд Европы представит не только свои достижения, но и творчество своих лучших мастеров и уже вот такое искусство нового склада, нового европейского типа. Ну а какие плоды будут пожинать, так сказать, наследники, преемники Петра Великого и как будет развиваться русское искусство, ну, возможно, мы с вами еще будем об этом говорить. Ну, на сём я благодарю вас за внимание. Завершим сегодняшний